Пожалуйста, Андрей Шопот. Выходите. У Андрея Шопота называется «Мы разобьем песочные часы». Здравствуйте. Я на самом деле стих не то чтобы очень о городе, но так как мы все росли в этом городе, мечтали, я могу сказать то, что Петербург, он научил меня мечтать, как-то связал душевные ниточки с лирикой. Ну и вот стихотворение. Мы разобьем песочные часы и будем строить сказочные замки, мосты, соборы, и пускать по ним, как в детстве, на счастье обреченных муравьев. Озерами из утренней росы наш город засверкается позаранку, а ветер, вестником необратимых бедствий, начнет его развеивать с краев. Мы разобьем песочные часы, чтоб время силы потеряло и пропало. Наш мир, он проживет примерно вечность, развеется и соберется вновь. Наш мир неописуемой красы, как радуги узор внутри опала. Пусть он пока другими не замечен, но впереди же вечность все равно. Мы разобьем песочные часы и будем строить сказочные храмы, ступени в небо, маяки сердцам и душам. Мы позовем туда гулять всех-всех людей. И с нашей хрупкой взлетной полосы под бесконечную созвездий панораму протянется изгиб тропы воздушной. Там тоже рай, и теплый свет его везде. Спасибо. Спасибо! Андрей Шопот!